Hello, дорогие друзья, с вами я, мистер Тирикс. Второй ролик за день. Вау, я такое было никогда. Напоминаю, что я до сих пор болею. И сегодня незначительная игра Metal Horror Escape. Да, я решил в него поиграть. Не знаю, что меня будет ожидать, но посмотрим. Так, начнем по порядку. Подписывайтесь, ставьте лайки. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И, возможно, пройдем всех 4 персонажей. И Метель 2. Погнали. Алло. Сегодня работа немного затянулась, сегодня пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Я шел и думал, надо поскорее вернуться домой. Не хотелось такой погоды находиться на улице. Пофиг. Пропускаем. Зачем нам ваше это все? О, господи! О, господи, я как будто в GTA играю. Что это? Ручка. Что делать вообще? Что надо кликать? Что это? О, я взял отмычку. О, так быстро? Нужно забираться сюда. Да я согласен. Так, надо сначала треться. Ага. Это что? Что? Электричество. Ага. 220. Что, вольт? Что сделал? О! Клетку под напряжением. Если составлять топ самых тупых игроков этой игры, то на первом месте буду я. Самым. Игра находится в раннем доступе. Игра в раннем доступе? Да. Реклама! Я думаю, у меня запись пропала. Или она пропала? Нет, все нормально. Господи, я думал, это как Standoff 2. Вы знаете, хотели я сразу Standoff 2 записать? Да, нужно выбрать. Но у меня что-то не получалось. Меня смущает эта фигня. Пожарный шкаф закрыт, но ключ я пломбирован. Типа пломбирован мороженым. Пожарный шкаф, ключ за стеклом. Тушитель. Ага. Как открыть? О. 13.01. Меня зовут Мак. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этом жутком месте. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я убрался из клетки и начал осматриваться комнату в попытках найти выход. Выходная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог сломать три мина и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил тайный ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Ага, то есть вот этот терминал, от него есть пароль. Восток, север, запад, юг. Я когда смотрю, что-то тут нифига, ни буквы. Ни восток, ни юг, ни запад. Так. Веревка. Толком эту игру я не знаю, поэтому будем осматриваться. Открыть можно. Пусто. Спасибо. Очень надо.
еще. Короче, мне пришлось начать сначала, потому что игра находится в раннем доступе, и оказывается, что тут чего-то не хватает, то есть может чего-то не хватать. Я начал заново, эту веревку я не хочу дергать, потому что я уже немножко знаю, что маньяк приходит и проверяет, что все должно быть на месте. Я боюсь ее дергать. Значит, смотрим. На ранний доступ у меня подходит. Либо мне надо что-то сделать другое, либо ящик с замком. На всякий случай я попробую еще раз перезайти. Сейчас. Спасибо. Продолжим. Так вот. Значит, да. Выбрать отсюда. Я еще раз перезашел. Сейчас посмотрим, что будет. И тут ничего нет. Значит, уже все-таки что-то надо искать другое. Какой третий терминал? Что это? Ага. Провода перерезали. Ага. Значит, пустой вроде. Я не вижу. Пусто, пусто, пусто. Обалдеть. Ничего не изменилось. Веревку сдернуть, что-то произойдет. Веревка не подается. Ну вот это да. О, молоток. Может, что-то. Что? Что? Ушел. Планшет? Что? Как? Куда? Зачем? Стоп. Все на месте. Сейчас по веревке все спалит. Поговори. Закрой, придурочный. Ты на телефон упал. Что? А код закончился? Дядя, не бей. Я ничего не делал. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Ой, мама залагала. Эта веревка не могла упасть. Веревка! Эта веревка меня подставила. Реклама, серьезно, опять? Ладно, народ, вот такой вот проверочный ролик у меня вышел. Я надеюсь, что вам зайдет эта тема, и мы пройдем уже это все. Если понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был мистер Тирикс. Всем пока.